Всем привет. Сейчас я иду домой. Сейчас я иду, короче, домой. я только что я вышла из школы. Сейчас 2 минуты 12 времени. Да, и я уже иду домой, потому что у нас сегодня три урока было. Два английских и одна математика. Вообще у нас должны быть две физры, ну, то есть четыре урока должны, да, то есть быть. Но у нас <связывание> физры не было и вчера, и сегодня, не знаю почему. Но у нас зато вчера не было одной математики, как у нас должно быть их две. Поэтому сегодня нам ее и приписали. Вот. И мне сейчас, короче, очень много нужно будет сделать нарисовать по ИЗУ, по русскому, по литературе сделать. Приготовить контроль на рабочий. Вот. Видите, как что-то. Вот. Такие вот дела. Я уже встала, сходила, но ну, сегодня не ходила в столовую, я

В общем, вот сейчас иду и я сегодня поела булочку с чаем. Я всегда булочки покупаю. Что-то мне так сильно не хочется ничего такого уж сильного есть, чтобы салат или еще что-нибудь такого. Поэтому я ем булочку с чаем. И все. И наедаюсь. То есть на два часа на час хватает мне этой булочки. Вот. Сейчас приду домой, все уроки. Потом я буду свободна. Завтра мы по английски будем писать неправильные глаголы. У нас будет 20 штук. Бурдон, короче. Завтра у нас дают уже 6 уроков. Вот это в час с я пошел, но не по 6, в час 15. Вот. Такие вот дела. В общем, наверное, вернусь к вам как домой приду. Так что все, пошла я домой.